Здравствуйте, мои зрители! Сегодня у меня новый объект, новая работа и новый проект. Будет строиться печь-камин с большой стеклянной дверцей. Печь-камин будет необычной формы. И выход отработанных газов, холодных газов условно, будет воспроизводиться вот это отверстие в красной шахте. Слева, справа это вентиляция, а слева это дымоход. Вот надо подвести к дымоходу печь-камин. А вот, собственно, стеклянная дверца. Стеклянная дверца с коробом. Кирпич ложится сюда плашмя. И дверку не надо растягивать ни на анкера, ни на проволоку. Она держится за счет вот этого нержавеющего короба. Здесь он еще скрепится шурупами, обычными шурупами. Здесь парочка, здесь парочка. А сама дверца очень тяжелая, она из чугуна. Чугунная дверца, и по идее ее надо было устанавливать на анкера. Вот место под анкера. Здесь гнездо, здесь и здесь. Но анкера, они скалывают кирпич и весьма ненадежно держат. Потому было принято решение использовать вот такой вот короб из нержавейки. И закрепить этот короб на болты. Сверху у меня 5 болтов, потому что дверка своим весом тянет вниз. А внизу всего 2 болта. Потому что нижняя часть, она пытается всегда упереться в стену. Поэтому сильное крепление снизу не обязательно. Данная дверка придумана для того, чтобы печники врезали уже в готовую конструкцию. Вот он желобок, в который прокладывается утеплитель, базальтовая вата, либо подобный материал. Потом анкерами должна прижиматься, и утеплитель тоже вдавливается в этот желобок, чтобы угарный газ не проходил. А вот это место, вот так должна стена идти, вот это вот место, 1,5 сантиметра, оно нужно для штукатурки. Печь оштукатуривается, и чтобы дверка не была утоплена вовнутрь штукатурки, в глубину, чтобы она вровень со штукатуркой была, придумана вот такая именно оригинальная конструкция. Вот это отверстие для анкера, а я закрепил все на болты. Болтовое соединение самое надежное. Если, конечно, не сварка, но сварка в печи — это перебор. Тем более, что это чугун. Вот старт уже заложен, первый кирпич, можно так сказать. Стартовые ряды сделаны. Первый ряд я сделал геометрически правильным, второй ряд немножечко идет раскоса. Вот она лицевая часть кирпича, и вот эта лицевая. И вот этот угол, он развернутый, он не 90 градусов. Получается, если по уровню, по линии делать первый ряд лицевой, то сбоку кирпич будет вот так вот уходить, вот так вот. Если я его делал ровно, как первый ряд по 90 градусов, вот эти углы, они бы вот так выпирали. Потому я делаю его немножечко развернутым. И здесь примерно сантиметр пяточка. С другой стороны то же самое. То есть, если у кирпича вот эта лицевая часть, вот этот угол, лицевая часть лицевая, вот он развернутый. Если его ставлю на свое место, видите, уголки совпадают. И это нормально. Если я сделаю здесь прямой угол на самой конструкции, то этот развернутый угол будет здесь вот торчать. Либо этот будет торчать.
Поэтому делаем всю конструкцию немножечко с развернутыми углами. И этот, и тот угол. Вот такая конструкция получается. Вот я показываю, где будет начинаться вход в купол. Тут будет купол на втором этаже, на втором ярусе. Купол будет отдавать свое тепло, и более холодный газ будет выходить в дымоход. Дверка чугунная держится на вот этой вот пяточке. А чтобы не вываливалось, держится на этом коробе, то есть сверху. Вот они болты. Раз, два, три, 5 штук. Чтобы не вываливалось. Так как креплений у этой дверки почти нету. Она должна крепиться на анкера. Смотрите, если бы я в кирпич засверлил анкер, кирпич бы ослаб сразу, дверка вывалилась когда-нибудь. Поэтому это сложно. Так как камин будет облицовываться мрамором, надо было сделать зазор 2,5 сантиметра. Это будет как раз до внешнего угла. Поддувало. То же самое. Оно держится на 6-миллиметровой проволоке. Вот они проволоки. Поэтому держится очень крепко. Но на кирпич она заходит буквально на 5 миллиметров. Поддувало на кирпиче висит на пяточке 5 миллиметров, а чтобы не вырвало, его держит эта проволока. Для увеличения топочной части шамотный кирпич ставится вплотную к газосиликату. Но чтобы газосиликат не прогревался со временем, вот здесь еще стоит слой базальтовой ваты. Также базальтовая вата стоит здесь, чтобы при расширении стеночки давление не выходило на внешнюю. И вон слой базальтовой ваты. Чтобы тепло от шамотного кирпича проникало к внешней стенке, здесь базальтовой ваты нету. Но чтобы эта стена не выдавила стенки, базальтовая вата стоит на вертикальных швах. Здесь вот, здесь вот, здесь вот, здесь вот. Получается, сама стена будет немножечко играть и не выдавливать боковые стены эти и с той стороны. Базальтовая вата в швах вертикальных с этой стороны тоже имеется. Раз, два, три, 4. То есть с каждой стороны по 2 шва на каждом ряду. Вот таким образом мы сделали демпферный шов. Вот такой я сделал камин. Если работать по 14 часов в день, его можно сделать за неделю. Здесь 1000 красных кирпичей и 150 кирпичей шамотных. Вот я его только что затопил, видно, стекло запотело, так как влаги очень много.
Высота больше 3 метров. Ширина метр 20 плюс крылья. Крылья, потому что в одном из крыльев идет дымоход. Дымоход смещен. Вот если смотреть прямо на камин, слева вот это крыло, оно симметрично правому. Справа идет дымоход. Поэтому придуманы вот такие крылья, чтобы было куда уходить дыму. Вот я его разжег заново. С первого раза не разгорелся. Дрова сырые. Видно, что дымок не выходит. Это очень хороший знак. Потому что обычно камины немножечко подкапчивают. Обратите внимание, сзади зуба нету, который притягивает пламя к себе. Зато есть начало канала вправо, куда должен уходить горячий воздух для обогрева. А сейчас закроем дверцу и посмотрим на тягу. Загудело. Все отлично, мне все нравится. Хочется пофотографировать его. А вот, собственно, и заслонка. Заслонка шибер поворотный. Сечение немножечко заниженное у шибера. Так получилось, но тяга не пострадала. И ревизии. Работу эту делал 7 дней. Получилось великолепно. Тем более помещение здесь огромное. И такой большой камин весьма кстати пришелся. Это мое служебное помещение, зона отдыха. Раскладушечка, вот вентилятор стоит с обогревом, чтобы здесь не замерзнуть ночью. И собственно все. Так, вот закинул подкладку, дров сделал с открытым подувалом. Вот так вот получается. А закрытым все гаснет. Нету кислорода и гаснет. А с открытым получается можно и на горн похоже. Все. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, как говорят, подписывайтесь на канал. Свои пожелания, вопросы, предложения тоже пишите, всем отвечу. До свидания, всем спасибо.